2 апреля 2022 года, первый день, когда наши зашли в Бучу. Мы зашли в передовой группе. Вот здесь был командный пункт какой-то российской армии. Они, видите, поставили стульчик и заходили через окно. 90%, что дверь заминирована. Ждут команду саперов. Заминировали детские площадки. Вообще очень нужно осторожно наступать. Вот здесь через арку можно увидеть, они поставили «Жигуль». Тоже наступать крайне аккуратно. Много мин, очень много мин. Вот, «Жигулями» заблокирована арка. И сказали полицейские, что дверь тоже, скорее всего, заминирована. Поэтому нужно очень осторожно здесь перемещаться. Что сказать? Бедные люди, мы ехали, видели невероятное количество, огромное количество мирных жителей мертвых на дорогах. Молодые, пожилые. Вот видно, что люди ехали на велосипеде, и происходила детонация, и они навсегда остались на улицах родного города. Очень много тел. Я не буду показывать вам эти кадры. Это просто, это слезы, это боль. Вот здесь видно, разворачивалась бронетехника. Но Буча освобождена. Русских нет. Они вышли вчера, кажется. Вот сегодня первый заход. Заходит полиция, заходит спецназ. Идет зачистка, проверка. Дальше заходят саперы. Это вы видите первые кадры из Бучи. Вот. Тут... Что? Русский сухпай? Где русский сухпай? Вот. Армия России. Наступать нужно осторожно. Лучше не наступать на сомнительное. Вот. Армия России. Яйца. Нашим людям нечего есть. Вы не поверите, люди плачут при виде хлеба. Месяц не видели хлеба. Сегодня уже будет заходить гуманитарка потихоньку. Что скажешь? Страшно. Что сказать? Ну, конечно, страшно. Видел, сколько трупов валяется мирных жителей. Катувалы, убивали. Наручники видели, да. Вот еще армия России, да? Так, видел ты трупы, связанными руками валяются. Доброго дня. Доброго дня. Доброе. Можешь про то, что со связанными руками рассказать? Трупы лежат со связанными руками, видимо, находили людей, которые не поддерживали их или что-то не нравилось. Связывали руки, выносили на блокпост, там расстреливали. Ну, я своими глазами видел сейчас на дороге, где-то в километре отсюда, лежат тела молодых ребят, и у них связаны руки и прострелена голова. Надет капюшон, либо надета шапка, и это совпадает с тем, что мне рассказывали, что уничтожали мужское население 18-60 приблизительно, то есть всех молодых здоровых просто расстреливали. А всех, кто может чинить опер, всех пытались расстрелять, кто не успел убежать. Вот военторг, вот это уже пустая пачка проверенная. Ай, какая же подлость. Для продажи. Армия России натворила столько беды. Очень много трупов в городе. Это просто тяжело осознать. Если видишь, как тоже батарея валяется, аккуратно выходить. Какая батарея? Вот видишь, вот телефон лежит батарея. Угу. Аккуратно старайся. То есть может мина быть? Даже маленькая, даже тысячный коробок может быть заминирован. Стараться ни на что не наступать, да? Это очередной так называемый командный пункт, да? Ну, это перевалочное что-то. Они тут базировались, они заселялись в эти дома и в этих домах жили. Здесь у них были спостережные пункты, окна открыты, раз окно, два окна. Спостережные пункты были. Там жили, походу. Но они жили просто в квартирах. Даже у моей коллеги они заняли дом. Это точно известно. Вырывают дверь, заходят.